В академії ВМС імені Нахімова відбулося розширене засідання військової ради Національного флоту. У ній взяли участь представники міських адміністрацій та ради. Що було на порядку денному? Дивіться далі. Засідання мало на меті розглянути можливості тісної співпраці влади Севастополя та військово-морських сил збройних сил України. На сьогоднішній день головна проблема, яку потрібно вирішити, це питання забезпечення житлом військовослужбовців та членів їх сімей. Ми хочемо щоб плани развития флоту національного були синхронізовані з планами розвиття регіону. Этому будет сегодня посвящено обсудженню випросув перспективного до 2017 года. року. На думку керівництва держадміністрації, програму, яку сьогодні розвивається в Гостополі, потрібно виконувати спільно з військовими моряками, які є невід'ємною складовою життєдіяльності міста. Пришло время отработать план взаимодействия города и руководства, и служб города, и служб и управлений военно-морских сил Украины. Есть поручение президента, и мы до конца года должны отработать и предоставить на обсуждение президенту и правительству наши планы действий. Севастополь та вітчизняні військово-морські сили живуть і розвиваються разом, і проблемні питання мають вирішувати спільно. На думку голови Севастопольської міської ради, перш за все потрібно налагодити шевську роботу у військовоморських силах. Самісно прийшли км'ю, що потрібно в розвиті патріотичного виховання севастопольців возрадіть діяльність програми «Приземник». Це важливо і для флота, і для города, і для старшокласників, і вообще для всього Севастополя. І крім того, влучить шефську роботу. Будуть о опросити, щоб город шерствовав на роти почутного караулу, над, над музикальним центром, який, безусловно в кожному міропоряті міста приймає саме активну часі. Тобто, не тільки вопрос жилья, але й всі сторонні вопроси нам удалося на вот такой большой, першої за останні годы встречі обсудити і прийняти ряд рішення. У нараді також взяли участь і депутати Верховної Ради України Павло Лебедєв і Вадим Колесниченко. Обидва народні обранці стверджують, що проблеми, які існують сьогодні, можливо вирішувати і робити це потрібно якнайшвидше. Такие вот встречи, когда на встречах звучат проблемы, и проблемы людей в первую очередь, и обсуждая эти проблемы, мы находим решение этих проблем, даже мгновенное решение, а есть перспективные, перспективное решение этих вопросов и проблем. То есть это говорит о том, что депутат, мажоритарщик от Севастополя, он необходим для того, чтобы слышать людей и решать проблемы людей и для людей. И вот сегодня мы нашли решение проблем вроде бы мелочь, там детские сады, да? дефицит мест для семей военнослужащих, детские сады. Тут же губернатор дал распоряжение выделить 20% от всех вновь вводимых мест для семей военнослужащих. Это вот показатель того, что общение и встречи дают эффективность для людей. То, что касается главной проблемы, это обеспечение жильем военнослужащих. Здесь мы с моим товарищем и коллегой Вадимом Колесниченко беремся на себя инициативу на законодательном уровне снять эту проблему. Ведь 2600 Семей сегодня уже в течение 10 лет и более не имеют жилья. Это неправильно, это несправедливо. Хотя 2600 семей это не такое большое количество для бюджета и Украины и Министерства обороны. Поэтому механизм найден, он будет внедрен и проблема будет решена. Очень важно, что военный совет сегодня проходит с участием городских властей и народных депутатов, потому что ну, самое приятное, наверное, то, что вчера кабинет министров принял решение о увеличении в два раза денежного содержания для всех военнослужащих, которые базируются в Крыму, что, безусловно, является очень приятным, особенно учитывая, что военно-морякам еще месяц назад в два раза увеличили денежное содержание. А проблема, которая сегодня на военном сайте рассматривается, касается непосредственно не только военно-морских сил Украины, а и самой судьбы города-героя Севастополя. Наши корабли начали ремонтироваться, плюс в Николаеве ремонтные работы ведутся, и активно все работает по уже заложенному кораблю-корвету нашему. Все это говорит о том, что и Министерство обороны, и президент прикладывают огромные усилия для того, чтобы военно-морские силы Украины были для нас не просто названием, а чтобы была реально боевая единица, которая сосуществует с жителями мирного города и которая принесет пользу и жителям, и бюджету города». Наступная подъемная зустріч будет посвящена питанию перспектив развитку шевской помощи национальному флоту. Два указа готовились по закреплению шествующих регионов за Черноморским украинским флотом, поэтому думаю, что ну, ни разу не рассматривался на таком уровне. Нам есть что сказать нашим коллегам в регионах, которые шествуют за кораблями Черноморского флота. Есть что проанализировать, что удалось, что не удалось. Я думаю, что мы это сделаем вместе с руководством, во-первых, Министерства обороны, а во-вторых, с администрацией президента, которая курирует эти вопросы. Это очень нужный вопрос, это заметный вопрос, особенно в период проведения учений, особенно в период празднования совместного праздника Черноморского флота Российской Федерации и Украинских военно-морских сил.